Привет! Значит, расскажу ситуацию с карантином детей в школе. Какая интересная история произошла. В общем, мы отправили детей в общественную городскую школу на дневную форму обучения, то есть они ходят, сидят в классе. Дали им там всем, тетрадки, все эти фломастеры, в общем, все, что надо, все купили. Пошли они в школу, занимались, вдруг, как-то мы приболели, причем все, и я, и муж как-то плохо себя чувствовали, у меня немножко першило в горле, температуры не было, такое, знаете, какая-то вот простуда такая. Собаке не нравится, что сиденье пищит, что она не пристегнута, ушла назад, и такое общее недомогание, как-то так мышечное, обыкновенная простуда, вот как она бывает, сезонная. Я, 2 дня отлежалась дома, пересмотрела сериалы. Иногда нужно даже себе такую разгрузку давать. То есть детей в школу отправили, а сама, знаете, вот так вот чаем. Благо муж такой с пониманием отнесся, что немножко жена приболела. А дочь приходит со школы, говорит: мама, у меня горло болит, я как-то себя плохо чувствую. А у нее еще, 9 класс, и она физику первый раз ей дали такой более сложный предмет, и она немножко тормозит. И там у них какая-то была самостоятельная работа сдавать или что-то в пятницу. А у нас с детьми такое негласное правило, что если вы какой-то день хотите прогулять школу, просто честно придите родителям и скажите: мам, пап, мне там какие-то проблемы или что-то не так, в общем, хочу остаться дома. Без проблем, у нас всегда это, надо так надо. Мы понимаем, что организму нужно отдыхать, и иногда полезнее просто выспаться дома, чем в стрессовой ситуации целый день быть в школе. Ребенок немножко приболел, старший. Я говорю: хорошо, оставайся дома. Всегда, знаете, такая стандартная ситуация. Звоню утром в школу, так и так, ребенок сегодня не придет, как-то себя плохо чувствует. Ставьте отгул или прогул, или как-то. По уважительной причине. Остальные 3 пошли в школу в этот день, это была пятница. В понедельник все 4 идут в школу, все нормально. И тут начинаются звонки со всех школ. В срочном порядке придите, заберите своих детей. В срочном порядке заберите детей. Детей изолировали в школе, сидят в медкабинете. Здоровые все хорошо. Ни температуры, ничего. А мы с мужем в этот момент уехали по делам вообще в другом городе. Там 1,5 часа нам ехать. Я звоню своей сестре. Она еще такой у меня тинейджер с 25-летним стажем. Она где-то отдыхала, до этого лежит, еще спит с утра. Я говорю: Маша, нужно поехать племешей своих забрать со школы, потому что что-то там их заперли в изоляторе. Но она, поехала, забрала всех детей, накормила их пиццей в ресторане, привезла к нам потом домой. Оказывается, что если у ребенка были какие-либо симптомы, простуды, сопли, горло, что угодно, этот ребенок должен быть изолирован от посещения школьных мероприятий сроком на 10 дней. Сроком на 10 дней с момента прекращения симптомов. Но если ребенок прошел ковид-тест и он отрицательный, он может вернуться в любой момент. То есть нам предложили вашего старшего ребенка, который с симптомами, со слов матери, то есть они никак не документировали, что это было. А я могла сказать понос или еще что, я просто протупила. Да ладно. Оставляют его вне школы на 10 дней, но всех братьев, сестер, которые также посещают школу, нужно изолировать на 2 недели. Если они могут быть на строгой изоляции, то есть когда у них отдельная комната, отдельное питание, еще что-то, или на 21 день, если они общаются с ребенком, который имел симптомы. В общем, до 19
октября попросили всех малышей в школу не приходить. Они рады, но это не сказать словами. То есть каникулы продолжаются. Учителя дали все пакет документов, которые нужно детям. Значит, пятиклашки наши дали компьютер домой взять, небольшой такой этот ноутбук. Она там подключается, занимается сама. Младшему кучу книжек мы с ним читаем, прописи, он первоклассник, всякие там цифры. Я даже не знала, что он так хорошо по математике соображает, оказывается. Прям молодец. Ну и наш семиклассник тоже там занимается, но у него куча домашних заданий, он все в интернете делает. То есть открывает свой портал и там все решает. Ну, вот такая система. Немножко мне странно, что ребенок, который был с симптомами, ему меньше наказания, чем те, которые были без симптомов. Ну, там логика какая, что, возможно, они еще неделю могли заразиться от того ребенка с симптомами, а еще 2 недели, потому что инкубационный период, чтобы быть готовыми. Но если симптомный ребенок прошел ковид, и он отрицательный, то все могут возвращаться тут же в школу. Но мы выбрали не делать тест на ковид. То есть мы выбрали путь такой, что не изоляция, а этот карантин домашний. Отлично, будем, значит, на карантине. Будем продолжать каникулы, собирать в лесу грибы, поедем на виноградники, собирать виноград, делать вино. То есть все здорово. Осень красивая. Зачем ее проводить в школе? Тем более, если все задания могут давать на дом. Ну, вот старшего ребенка сегодня первый день отвезла в школу. Она немножко переживает, встала в 5 утра. Такая вся: мама, я ничего не боюсь не забыть, я уже забыла, что мне надо. Ну, в общем, поехала. Так что вот такие дела с карантином. А сколько детей ходят с симптомами в школу и не прогуливают, это сказать очень сложно, потому что если у вас сопли или горло или что еще, вы маску надели, и под маской у вас эти все сопли текут рекой, и ни хрена не видно. Знаю по собственному опыту, потому что на работу тоже я ходила. Так что можете как угодно судить здесь или осуждать, но иногда у человека нету выбора, и на работу ходить надо, потому что кроме вас ее никто не сделает, особенно если вы сам себе начальник. Так что лучше, конечно, не болеть. Какая бы ни была ситуация, какой бы ни был сезон, возраст, иммунитет, болеть всегда плохо. Вот. Желаю всем здоровья.